навсегда. И мы не знаем, как нам боль заглушить. Может быть, другую полюбить. Для кого и зачем нам жить? Остается просто пить. Снова я на связи, набираю тебя, но в ответ гудки и глухая тишина. Тишина тебя. Завтра я надеюсь увидеть тебя. Хватит ли терпения дожить до утра, до утра? А пока не знаем, как нам боль заглушить. Может быть, другую полюбить. Для кого и зачем нам жить? Остается просто